общем, парни, приветствую еще раз всех. Пролил вот этот узел, вот здесь. Начал опускать, поднимать. Вроде бы скрип остался, ну как бы меньше стало. Ну, подлил еще заодно вот сюда, в цилиндр. Ну и сейчас, короче, опускаю, поднимаю. Скрипа нет. Ой. Ну, в общем, понятно, да? В общем, парни, значит, смазал я вот здесь и вот здесь. Но скрип все равно сверху остался. Смазал я вот здесь. Скрип опять был. И потом я смазал вот соединение двух этих цилиндров. Вот этот верхний вот здесь. Ну, пролил, не смазал, пролил масло. Ну и в принципе все. Все у меня не скрипит, все заработало. Ну, пока что. Фиг его знает, насколько это хватит. Так что такая история.